Перед вами банная печь, сделана по техническому решению Игоря Викторовича Кузнецова. Вот здесь бак находится, сверху ложится декоративный камень. Сейчас просто закрыто, чтобы туда алюминием, чтобы не валило туда, мусор не валил, когда стройка идет. Вот, просто закрыто. Сюда вода, отсюда из труб пар выходит. Из этой он стоит трубы. А тут из кирпича буртик сделан, чтобы тут декоративный кирпич не выпадал. Тут ложится просто для декорации. А сама каменка, она вот здесь вот бак, и в нем уже камни лежат внутри. Вот, нагревается очень сильно. Верхняя дверка это отдушина. Это просто прочистка. Просто прочистка. Верхняя отдушина. Вот тут как бы ничего такого особенного нет. Печь она и печь банная. О, только затопило ее сейчас. Также рядом с печью находится камин. Вот печь горит, а вот камин. Заказчик решил отдельно поставить и камин, и печь. Хотя правильнее бы было бы, лучше бы было бы, если бы камин был вместе с печью. То есть печь-камин, банная печь-камин была бы. Но вот он так захотел, чтобы отдельно было. Печь-камин вместе, он чем хорош? То, что стенки печи, стенки камина, они и есть стенки печи. Если печь горячая, значит стенки камина тоже горячие. И можно камин не топить, открыть задвижку каминную, и будет в комнате отдыха вентиляция автоматически происходить из-за того, что стенки горячие у камина. И автоматически идет вентиляция, и в комнате отдыха происходит многократная замена воздуха. И находиться комфортно получается, намного комфортней. То есть такая бесплатная вентиляция, причем она работает сутками, потому что печь сутки двое горячая, и, соответственно, идет вентиляция. Все просушивает, и в помещении легко дышится и хорошо сидится. Это вот если камин, печь-камин банную поставить. Ну, вот он не захотел так делать, сделал отдельно. Но здесь только когда горит вентиляция. Когда гореть перестает, вентиляция уже нету вентиляции помещения. Воздух вентилировать. В общем, если печь-камин делать, то тогда в комнате отдыха находиться комфортно будет просто. И хорошо дышится, нету влаги никакой, не душно. В общем, микроклимат свой собственный получается в комнате отдыха. Но вот тут отдельно стоит. Ну, будет топить, значит, все время его. Так, камин он и камин.
горит как. Даже из-за пламени дров не видать.